Путин поручил Мишустину пилот по маркировке воды и алкоголя. Ну, то есть, какой пилот? Поручил красть деньги, отнимать. То есть, газировку будут маркировать, деньги пойдут Усманову за маркировку, и алкоголь будут маркировать. То есть, идея такая, что пиво там всякие слабоалкогольные будут маркировать, а другой алкоголь, там водку, будут еще раз маркировать, ну, чтобы помимо акцизных марок еще один акциз можно было получать. Нормальные ребята, да, хотят со всего иметь бабки, да, с каждой банки воды. Ну, это для нашего же здоровья, они говорят, это чтобы вы не отравились часом, а то вдруг отравитесь, да. Я вот прочитал, сенаторы оценили идею ввести налог на бездетность в России, да, я, честно говоря, сослепу прочитал налог на бедность, думаю, блядь, как это, мы же, помните, прикалывались, что в России самый главный налог надо ввести на бедных. На бедность. Потому что бедных до хера можно собрать денег безумное количество. Поэтому налог на бедность. И тут я прочитал, думаю, они до этого, что ли, добрались? Оказывается, пока на бездетность. Да? Помните, как у того же Дишана, да, помните, в полях, где воздуха отрада, вдвоем с мечтою я бродил, вдруг вижу некая ограда, скотинку. Бродили, да, некая ограда, скотинку, звери там теснили, медведи, волки в страшной силе, лисица с хитростью все там, у бедного скота просили, ну денег нам, ну денег нам. Вот, блядь, ну ничего, сука, не изменилось. Вот такие же вот козлы там, такие же медведи, волки, блядь. Ну, еще в средние века, вы понимаете, это же какие-то сильные люди были, феодалы. Они своим оружием короля защищали. Они были воины, они дрались, они кровь свою проливали, гибли. То есть, тогда был феодализм хоть чем-то оправдан. А сейчас чем оправдан этот феодализм? Это разве медведи, волки? Да нет, да это свиньи поганые. Мразь вообще. Какие это медведи, волки? Ужас. Все стало только хуже. Такой налог был не смешно. Как не смешно? Налог на бедных. Это же самое смешное. Что может быть смешнее? Вот анекдот из двух слов. Налог на бедных. Из трех. Налог на бедных очень смешно. Даже смешнее, чем бань через дорогу раздевалка. Конечно, смешнее.